Ну, а сейчас я перехожу к более зрелым песням, но, видимо, как переходный момент, прочитаю стихотворение, которое написал сам себе на 50-летие. Ну, вот тебе и 50. И можно подвести итоги. Насколько счастлив ты, богат, женат, здоров ли, слава богу? И есть ли у тебя успех, как дети, как жена, идеи? Что ты уж завершить успел, чего еще ты не доделал? Вопросов много, а ответ какой-то все неоднозначный. Все вроде есть, а вроде нет. Все как-то призрачно, прозрачно. Женат, увы. Любовь, люблю. Успех, да нет пока того успеха, к которому я так стремлюсь, и как-то браться не до смеха. Богатства нет, ну, не скопил. Друзья, не знаю, ох, не знаю. И не сказать, чтобы отпустил, и не сказать, чтобы страдаю. Вот как-то так, друзья, живу. Люблю работу, дочек, сына. Иду по жизни, не плыву. И хочется, чтобы путь был длинным. Люблю природу, красоту, люблю Россию и людей. Космическую пустоту хочу впустить в себя скорей. Хочу над городом летать, хочу росу ловить губами. На берегу реки мечтать, писать играючи словами. Хочу в Бразилию, в Китай, в Японию, хочу в Канаду. Чтоб сумасшедшим был бы май, садов цветением небо надо. Я детям счастья хочу, чтобы меня успешнее были, чтоб все им было по плечу, чтоб мы с любимой долго жили. Хочу понянчить я внучат, и правнуков неплохо б тоже. Хочу, как люди говорят, день ото дня все быть моложе. Я знаю, многому не быть. И даже думать уж не смеешь. Будь счастлив, весел и богат тем, что сейчас уже имеешь. Увидел солнечный восход или закат, и это счастье. Такое же, как чай и мед на кухне в жуткой ненастье. Или рано-рано поутру войти в родной любимый город, пройти по самому, по старому двору, в котором ты беспечно молод. И это счастье мое сидеть с друзьями у костра и песни слушать соловьев, болтать до самого утра. И любоваться на грозу, на радугу кольцо из рая, не чувствовать свою слезу, аккорды струн перебирая, дорожкой лунной пробежать и в звездном небе утонуть, от предвкушения дрожать, у мамы на руках уснуть. Да мало ли чего хочу, чем счастье вижу я свое. Мне 50, все, я молчу. Давайте лучше попоем.